хочу пригласить брата Вячеслава. Давайте мы прославим нашего гостя. Аллилуйя. Все серьезно, есть серьезный конспект. Аллилуйя. Написано, проклят всяк, кто делает дело Господне небрежно. Я вижу, что брат Вячеслав серьезно относится к Божьему делу. Да, всем здравствуйте, меня зовут Вячеслав, как уже было сказано. Вот. Мне 37 лет, если кто не знает, вот. живу в Фастове. Хотел поделиться с вами историей своей жизни. Вот. Ну, может не получится очень так много сказать, но есть какой-то регламент. Вот. Спасибо Богу за то, что Он просто поместил меня в вот эту церковь, спас меня. Значит, хочу поделиться историей своей жизни, как Бог меня спас, и вообще Божьей милости, благодатью в моей жизни. Вот. Начну с того, что ну, жил я в обычной семье, в принципе, как бы не было ничего такого экстраординарного. Просто у меня не было отца, вот я, у меня была мама, то есть были родственники. И, в принципе, так с самого детства я до этого учил какой-то недостаток, знаете, какой-то любви, какого-то принятия отцовского. Вот. И, в принципе, вот уже, наверное, из-за этой причины уже где-то в старших классах меня все больше тянуло в какие-то компании, где-то искать на стороне какое-то утешение, знаете, какую-то любовь, какие-то э, удовольствия от жизни, потому что все мы хотим да, удовольствий. Вот, и где-то уже в старших классах я начал пробовать наркотики, мне ну, как бы это нравилось, это э, насыщало какую какой-то степени мою жизнь, давало мне какое-то утешение, знаете, вот, и... Чем дальше, тем больше я как бы, отходила от ну, там, понимания там, общения с близкими. Для меня это было как-то уже более интересно. Мне стала больше такая жизнь. Вот. Это уже поступив, поступив в институт. На первом курсе я уже начал, там было уже больше возможностей, больше выбора всяких наркотических средств. Мне начали предлагать более тяжелые наркотики. Мне это тоже понравилось сначала. Вот она начала заглушать какую-то боль в моем сердце. И э, где-то уже, может быть, в течение года я пришел уже к э, употреблению тяжелых наркотиков, я начал колоться. Э, учеба уже как-то уже для меня больше стала таким местом, куда я приходил, искал просто новую, новых друзей, искал какие-то удовольствия уже в наркотической зависимости. И вследствие этого э, я взял академический отпуск, вот, переехал, ну стал уже полностью был в Фастове. Вот уже у меня была своя компания, мне интересно было с ними. И постепенно наркотик стал меня убивать. Знаете, то есть и моя жизнь превратилась уже просто в повседневная рутина, когда ты встаешь, ты уже не для удовольствия, уже, а для того, чтобы просто тебе стало легче, чтобы тебе ну, не было плохо, чтобы ты мог спать. Ты просто и шел утром, вставал, первая мысль, где взять деньги, где взять дозу, где, где найти. В общем, то, что облегчит твою жизнь, знаете. То есть, оно, на первый взгляд, стало было, то, что было удовольствием, стало для меня просто проклятием, и я был действительно в серьезной зависимости. Вот. На то время был замечательный брат Владимир, который здесь сидит сегодня. Вот. Он мне впервые рассказал о реабилитационном центре, рассказал мне, что есть Бог, который спасает. Я, в принципе, всегда верил в Бога, но вот как-то он в моем понимании ну, был непонятен скажем так. Вот, что он дает мне. И я поехал в реабилитационный центр, в принципе, буквально где-то на третий день Бог очень сильно ко мне прикоснулся, знаете, и дал мне, вот, действительно, освободил меня полностью. То есть меня не перестали мучить вот эти вот, постоянно тяга куда-то бежать, что-то искать, какие-то удовольствия, знаете. Бог дал мне удовольствие от Его присутствия, вот, и я начал ходить в церковь. Я принял Иисуса Христа своим Господом, да. Я, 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 узнал, я узнал о том, что он умер за меня, и это все для, для меня сделано было, не просто для какого-то абстрактного петь и там Вася. Вот. И я начал жить э, в церкви, я начал ходить э, на служение, я начал читать Библию. То есть, вот. И этот период моей жизни, он длился несколько лет. Вот меня, в принципе, все устраивало, но со временем, знаете, был такой момент, когда ты начинаешь вещать какие-то приоритеты, ты начинаешь больше. Вот у меня было такое в жизни, что я начал больше полагаться на свои чувства. То есть я перестал вникать больше в Божье Слово, знаете, которое говорит, что мы искуплены, что Бог нас принимает всегда, даже если мы согрешаем. Он принимает нас, Он нас любит. И вот это, это ну, удовлетворение своего присутствия, да, для которого мы были созданы. Я постепенно начал смещать эти акценты, я постепенно начал больше верить своим чувствам, какому-то осуждению, что Бог меня может не простить за что-то, знаете. Вот. И согласно этому, из-за этого, вернее, я начал постепенно, постепенно как-то абстрагироваться от церкви, от Бога, знаете, там. То есть я как-то формально то есть молиться начал, то есть вот. Я даже уже потом себе принял решение, я перестал уходить в церковь, в принципе, можно же жить и так, то есть молиться, как бы, вот, и, в принципе, я так и сделал. Я э, ушел из церкви, незаметно, ну, может, для кого-то заметно, вот, и начал жить обычной жизнью, начал работать, там, ходить, даже не знал, там, спортом заниматься, то есть, но ну, внутри эта пустота, знаете, она всегда была незаполненная, потому что э, эту пустоту только Бог мог заполнить, это я прекрасно понимал, всегда, вот, ну, вот, посредством обмана, знаете, не потому, что Бог отворачивался жизнь стала опять такой обыденной, скучной, и в конечном итоге, в конечном же я опять пришел к систематическому употреблению наркотиков, то есть ну, это уже э, привело такую, знаете, серьезную форму, то есть это уже была э, зависимость, которая, как знаете, написано в Библии 7 злеших, наверное, это все-таки действительно есть, потому что ты уже ну, все ложишь наверное, этот алтарь, на этот алтарь, это, к этому, он просто тебя ненасытимость начинает, знаете, ты, ты, просто идешь, ты отдаешь все последнее, ты отдаешь последние ресурсы организма, последние финансы, то есть обманываешь всех близких, родных, то есть тебя не останавливает ничего уже, знаете. И меня это пугало, в принципе, знаете, но вот эта вот внутренняя такая потребность, она мной двигала постоянно, знаете. И я молился, то есть, но знаете, когда ты не знаешь Божьего Слова о, о тебе, э, ты даже когда молишься, знаете, э, возможно, ты не чувствуешь ответа, ты чувствуешь какие-то, ну все равно ты чувствуешь, что тебя Бог не прощает, осуждает. Вот, и вот у меня так было. И по милости Бога, знаете, я э, прошло какое-то время, э, вот в этом всем я просто уже, ну, начал, знаете, как запил, такое есть мое понимание. И я, я просто, Бог так сделал, что я смог уехать из этого места, я остался практически один, вот, и я начал просто вникать в Божье Слово, знаете, вникать в Божье Слово, молиться, искать, знаете, Бога. И вот в этот момент, знаете, прошло какое-то время, и Бог открылся мне вот, как Отец, То есть, знаете, которого я никогда не имел, которого я всегда ждал, который меня всегда, во-первых, ждал. Потому что э, написано, что Его жертва, и Он отдал самое дорогое для нас, чтобы мы могли с ним примириться. Вот, и я именно вот, Бог мне открылся, как и любящий мой Отец. Потому что мы все нуждаемся в любви, мы все нуждаемся в удовольствии от этой жизни. И это может дать только Бог Отец. Потому что Он действительно самый любящий Отец. И просто хочу вас ободрить, потому что в моей жизни сейчас это откровение живое, знаете, когда у нас нечего, ну, мы чувствуем себя какими-то оставленными, потерянными, что наша проблема больше всех проблем. Мы думаем, что все, это уже конец жизни. Я вам просто пободряю вас, что... Это не конец, потому что Бог Отец, Он держал он меня в своей руке все это время, и Он держит вас, каждого из вас в своей руке, знаете, и Его сердце, Он настолько наполнен любовью и хочет просто вас обнять, даже вот сейчас, находясь здесь, я чувствую, как, знаете, как Бог Он нас всех обнимает, Он как Отец, знаете, и я просто благословляю вас, я хочу, чтобы вы не повторяли моих ошибок, вот, и просто прибегали всегда к Нему, потому что Он действительно Отец. Слава Господу! Спасибо! Спасибо, пожалуйста.